Вітаю вас! Це програма. Точка зору. Я Володимир Титерук. Ведемо розмову з Андрієм Гарнатом, координатором ініціативи Рух бізнесу в Україні, пане Андрію. У вас нещодавно був розміщений пост на сторінці у Фейсбук, і там, де ви казали, основна однією з серйозних проблем України, це зовнішнє управління. Тобто, Рішення, які має приймати Україна, вона не йде. Вони не йдуть зсередини України, а вони фактично інколи я не побусь цього слова, нав'язуються нам зовні. І от і зокрема там ви давали про МВФ. Що дає підставу вам це стверджувати? Ситуація на сам ділі тонка, і в ній необхідно розібратися. От хоча б там по базовому составляющам, ще перше. Кабинет министров докладывает в очередной раз, рапортует о новой победе, о том, что удалось взять, привлечь помощь от Международного валютного фонда. Здесь нужно четко понимать, что Международный валютный фонд он предоставляет нам кредиты, кредиты с процентами. И эти проценты нужно отдавать всем гражданам Украины и потом отдавать еще и сам кредит. Если мы посмотрим то увидим, что в 2018-2020 годах нам необходимо будет отдать по внешним долгам 18 миллиардов долларов. В ближайшие 2-3 года в казне отсутствует перспектива накопления подобной суммы, потому что доходная часть бюджета 2017 года рассчитана на 26 миллиардов. Значит, сумма выплаты по долгам, она колоссальна. И учитывая ту экономическую политику, которая проводит сейчас государство, когда олигархату дается зеленый свет на то, чтобы заработанная здесь валюта практически беспрепятственно вывозилась за рубеж, а малый и средний бизнес при этом внутри страны уничтожается, конечно же поддерживать платежный баланс, на который собственно, выделяет кредиты МВФ, достаточно тяжело. А от, от, до речі, от дуже цікаве питання. Дивіться, а наші можна власне стверджують, що як коли МВФ дає кредит, це сигнал для всіх інвесторів, це такий як манок, да, умислився, на, е, під час полювання, що всі одразу зайдуть інвестиції. Але дивіться, інвестиції не заходять. Інвестиції не заходять. Ми набираємося, як ото казав наш один політичний класик, як сучка бліг цих кредитів, які ми маємо віддавати, ми маємо повернути ці, ці гроші. І, і продовжується знову ця ж політика. Тобто е, незрозуміло, надіть тоді ці кредити, МВФ. От в тому та -то й діло. Що, во-первых, ситуація усложняється тим, що за кілька років, ну, за вже. За, за... 7 лет Украина набрала такое количество кредитов, за которые новые кредиты от МВФ, от Международного валютного фонда, они значит, идут уже большей частью на погашение процентов и на отдачу по частям реструктуризированных долгов тела кредита. А наступные кредиты мы просто будем, даже <кхм> не будем очень, очень важно понимать, что Международный валютный фонд, он предоставляет кредиты именно под, под, под поддержание платежного баланса страны. Если мы говорим о э, Международном банке, то там могут быть кредиты э, под какие-то проекты, под государственные проекты, под развитие экономики, под развитие инфраструктуры. Но в данном случае это только восстановление платежного баланса. А что а нам тогда делать? отмовляться от с МВФ? Нам необходимо, во-первых, начать с того, чтобы составить э, реальную программу по развитию э, э, экономики страны. От многого придется отказаться, нужно будет серьезно сократить государственные расходы, совместно с бизнесом, только совместно с бизнесом сесть и написать полностью новый налоговый кодекс с упрощенным администрированием, с реальными ставками налогов, который примет бизнес. И именно вот с того момента начнется детинизация экономики, задействуется в первую очередь внутренний инвестор, и экономика реально начнет расти. Потом уже внешний инвестор посмотрит на то, что у нас ситуация стала существенно улучшилась не только на словах, не на декларациях, а в реальных цифрах роста ВВП. И будет подключаться внешний инвестор. Но здесь есть большая опасность. Сейчас правительство, пытаясь подготовить почву для того, чтобы как-то снивелировать вот эту дыру, которая неминуемо развернется, когда нужно будет платить по задолженностям готовится масштабная брос, приватизация по бросовым ценам объектов инфраструктуры, в первую очередь украинских, а также пытаются открыть рынок земли, земли сельхозназначения и большими наделами быстро по дешевке продать эту землю. На какой-то момент это, конечно, поможет нам эконом, государственной казни, Скажем так, удержаться на плаву, но далі пророб буде уже щаслива і... Кри криза буде криза ужасна. Да. І що потом пока у помні Я Дякую, дякую за вашу оцінку. І хочу сказати, що розумієте, ситуація виглядає таким чином у всіх країнах світу, розвинутих країнах світу. Основний інвестор внутрішній 90, 89, 92 Там в різних країнах це внутрішні інвестиції штатів, Японії, Німеччини, Британії. Вони роблять ставку на власне населення, на заможне власне населення. Країна, де можновладці пишаються дешевою робочою силою, ніколи не зможе мати внутрішнього інвестора. Це шлях в нікуди. І ніякий МВФ тут не допоможе. Тримайтеся, хай вам щастить.